Ну, конечно же это, это такие программы обязаны быть в каждой стране а в украине они наверное как никогда важны потому что в нашем обществе на сегодняшний день главное показать одно из главных приоритетов это поддержка таких людей поддержка их в нашем обществе в понимании их проблематики они смогут помогать в развитии не только в данном случае футбола но и в других сферах Я думаю, що для людей з обмеженими можливостями, людей з інвалідністю це дуже важлива програма, оскільки це європейська програма, і знову ж таки в наш час, в нашій країні це дуже складно знайти таку роботу. Для таких людей це робота дуже важлива. І це подарунок життя, подарунок долі можна вважати цю роботу. Дуже важлива. Ну, я хотів би бачити подальший розвиток, інтеграцію цієї програми в Україну, у всі інші країни. І... Можливо, саме з футболу, бо футбол це номер один спорт в світі у світі. І за цим прикладом, я думаю, може послідувати дуже багато людей інших федерацій і асоціацій, і буде підтримувати людей з інвалідністю. Ну, я думаю, для него открылись новые возможности, и он откроет свой, свой потенциал и сможет как бы в этой жизни найти себя, мне так кажется. Я думаю, каждый человек должен найти свой внутренний потенциал и его использовать максимально, ну, для того, чтобы себя в этом мире предъявить, да, и показать, что он может, потому что любой человек может что-то, и надо ему помочь открыть действительно у нас, видите, программа чем очень хороша, что Владислав у нас в Днепропетровске, Сергей э, с Киева, и у нас есть возможность э, показать, что это не только там э, центрального офиса там, Федерации футбола Украины, но и задача региональных наших федераций, областных федераций. Но я считаю, что УЕФА прекрасную программу, которую э, основала это капитана перемены, уверен, что как раз благодаря этой программе э, мы увидим еще ни одного и Сергея и Владислава в нашей жизни. Э, уверен, что благодаря этой программе эти ребята на наших глазах и уже там следующая возможность взять у них интервью и узнать о их изменениях. Футбол для всех.